Рев мотора, гул колес, нервы натянуты, адреналин зашкаливает, азарт так и витает в воздухе. Быстрее, сильнее, четче, именно так и никак иначе. На одном пятачке в морозный ветреный субботний день собрались знатоки, да не просто профессионалы, одни из опытнейших водителей отечественного автопрома. Всего 64 экипажа из города Якутска и 9 улусов республики. Все они вышли на трассу, чтобы сразиться в мастерстве вождения, искусстве обгона и даже навыкам дрифта по снежной целине. Турнир УАЗ 4×4. Мы начали с друзьями вот это соревнование на УАЗиках и подумали, что надо сделать в Мегано-Кангаласском улусе, в своем улусе, деревне, вот, тоже соревнование на УАЗах. И мы его назвали УАЗ 4×4. Практически у каждой автомобильной марки на российском рынке есть прямые конкуренты. Но это не про УАЗ, это классика жанра. Внедорожники, выпускающиеся на Ульяновском автозаводе с советских времен, до сих пор являются самым востребованным, а главное проходимым транспортным средством якутского северного сложного бездорожья. Не совсем комфортный, но очень свой, родной. Многие участники турнира собрали свои УАЗы с нуля, в буквальном смысле. И с того момента началось это соревнование. Вот, был друг, мой брат, ушел из жизни, Виктор Викторович Долгунов. Он сам был водителем УАЗика, он сам участвовал в Хараян. И в памяти него мы стали организовать это соревнование. Ну, каждым годом увеличивается число участников и качество соревнования. И призовой фонд тоже увеличивается. И соревнования становятся намного профессиональнее. Сейчас будут этапы, 7 этапов разных видов, ну, протяженности. И еще прибавилось с прошлого года автоледи. В гонках участвуют леди, девушки на своих УАЗиках. И у них без ограничения двигателя. А самое, у нас все в резинах Кама, шинах Кама, заводских шинах. И главное, чтобы победил сильнейший. А кто пришел смотреть, и главное, чтобы увидели зрелищное соревнование, которое мы сделали. И пускай еще прибавится число участников каждым годом. Сильнейшие, мощнейшие. Собрались на Мегано-Кангаласской земле у села Мая в Аласе. Гонки по снежной целине как предвестник начала весны. Тут и новички, но есть и фавориты, лидеры прошлых лет. Четвертый год участвую в снежных гонках. Днями и ночами ремонтирую своего железного коня. Все интуитивно. Со 2 класса отец всегда брал меня с собой в гараж. Я был младшим помощником по ремонту машин. Приносил ключи, детали мелкие. С тех пор любовь к технике так и осталась. В прошлом году выиграли в категории карбюратор. Помню, сами не сразу поверили. После кругового этапа сломались, пришлось из дома срочно принести радиатор. Прикрепили за пару минут и сразу был объявлен финальный старт. Победили, долго не могли поверить. В этот раз настрой тоже боевой. Мой штурман – друг с самого детства. Учились, сидя за одной партой. Встречаемся практически каждый день, готовимся. Вот вчера переночевали в гараже, ремонтировали машину всю ночь. Штурман обязан быть очень внимательным, следить за сигналами судей, за дислокацией соперников. Нюансов много. Также должен разбираться в технике и уметь водить не хуже шофера, так как могут быть этапы, где за баранку садится штурман. В категории с карбюраторным двигателем абсолютным чемпионом прошлого года был экипаж К2. Машина у них уникальная, собранная с нуля, деталь к детали. Потому что команда уверена, самое главное в турнире – двигатель, и он должен быть в отличном состоянии.
Уже как традиция, каждый год, начиная с новогодних каникул, приступаем к ремонту машины. Когда начинаем вместе с водителем Николаем Васильевичем Игнатьевым, напрочь забываем про сон и еду. С малых лет имею отношение к технике, потому очень люблю подобные мероприятия. К этому турниру хорошо подготовились и сами настроились по-боевому, и машину тщательно подготовили.
Одним из самых зрелищных этапов турнира стала категория «Автоледи». Хрупкие девушки показали совсем не нежный характер. Из 5 машин уверенно первое место заняли автоледи из Мегино-Кангаласского улуса. Экипаж под названием «Менник», что означает «озорницы». Отважные девчата, кроме своей категории, участвовали во всех этапах наравне с мужскими экипажами. Стойкость, азарт и немного женского обаяния – сила их команды. В снежных турнирах участвуем уже второй год. В прошлом году заняли второе место в республиканском Хараян в категории карбюратор. В этом году решились на инжекторе сразиться. Готовились к турниру месяц, практически не вылезали из гаража. За это время успели поучаствовать в 2 соревнованиях в Намцах и Нюрбе. Я сама 2 года проработала водителем, потому с техникой на «ты». Конечно, сложно, но желание выиграть было слишком велико, да и уверенность была, что победим. Пока еще не совсем осознали, но очень рады и горды тем, что стали первыми. За второе место борьба была нешуточной. С разницей в доли секунды второе место на пьедестал почета буквально вышли девушки из клуба «Нам Автоледи» Намского улуса. Третьими финишировали спортсменки из Майи, команда «Вольф». В середине последнего круга была уверена, что все, отстала. Но штурман мой велела поддать газу, кричала, подбадривала. Конечно, снег тянул, чуть не сбросили скорость, но благополучно потихоньку финишировали вторыми. Не потихоньку, а на всех парах. Дорога была прямой, потому газанули по полной и с разницей в секунды стали вторыми. Со школы умею водить УАЗик. В этом году решилась участвовать на своем личном автомобиле. Адреналин зашкаливает, я вам скажу. Впервые ощутила, что такое круговая езда по снежной целине. Самое главное, машина должна быть в порядке и нужно крепко держать руль. Мы должны были победить. Стартовали уверенно, но трасса есть трасса. Особенно снежная, может быть разная. Сегодня мы 3-й, но в следующем году подготовимся еще лучше. Турнир УАЗ 4×4 собрал водителей, любителей экстремальной езды из 9 улусов республики и города Якутска. В этом году 38 машин в категории «Инжектор». 24 экипажа решили посостязаться на карбюраторных двигателях. Организаторы отмечают, что с каждым годом уровень соревнований растет, ровно как и мастерство водителей. Ежегодно открываются новые имена, расширяется география. Впервые представлена и Южная Якутия. Ребята из Алекминска ехали сутки, чтобы попробовать свои силы по майнскому снегу. Ну, утром приехали, почти не спали. Час только спали и вот приехали на гонки сразу. И все. Впечатления хорошие, адреналин самое главное. Пускай победит кто сильнейший. Снег оказался плотнее, чем мы рассчитывали, да и погода не балует. Ветрено. Но несмотря ни на что, настрой боевой. По результатам 3 заездов результат хороший. Всю ночь ремонтировали машину, не спали, что-то она капризничает. В предыдущих турнирах призовые места занимали, в этот раз что-то не задалось. Очень хорошие соревнования, организация на высшем уровне. Нравится, что не нужно бегать, прыгать, только ездить на машине. Завел и газанул. Призовой фонд в этот юбилейный раз тоже впечатляющий. Если рекордная сумма до этого была 500 тысяч рублей, то в этом году она выросла до 800 тысяч рублей. Особую поддержку ежегодно оказывает администрация улуса. Цель-то одна у нас, вот наши ребята, которые по своей инициативе организовали, и, конечно, в памяти своего друга. С каждым годом, вот как видите, участники много становится. В основном здесь наши водители участвуют, которые в каждодневном нашей работе нам помогают очень. И, конечно, многие ребята, которые даже работают в наших республиканских государственных муниципальных предприятиях, они тоже нас вдохновляют своим желанием. Всю зиму готовятся, ждут эти соревнования, эти дни. Кто профессионально готов, техника ближе знаком, тот и победит, я думаю. Соревнования в этом году мы разделили по 2 категориям: личный зачет и командный зачет.
В личных зачетах главным суперпризом будет 2 автомашины по 2 категориям, инжекторный и карбюраторный. По командному первенству будут выставлены ружья МР от магазина «Охотник». Это суперпризы. И денежные сертификаты, и сертификаты наших спонсоров. А когда вот Хараям проводится, у всех людей, которые и зрителей, да, идет как то, что весна пришла, это как знак, добрый знак. А наш приз является комплект зимних шин. Это победителю, так сказать, забега идет, главный приз наш. Это было и в прошлом году, и позапрошлом году, это как-то все равно как традиция. Что зимние шины всегда нужны для водителя. Мощнейшим стимулом и мотивацией быть лучше, стремиться стать первыми для каждого спортсмена, конечно же, является поддержка родных и близких. Болельщики, несмотря на пронизывающий ветер и прохладную погоду, вовсю скандировали названия любимых команд и имена своих героев. Я сам родом из Мегина Кангаласского улуса, болею за своих земляков. Тут есть парни из моей деревни. В прошлом году они тоже участвовали. Были всегда в тройке лидеров. Соревнования на уровне. Сразу почувствовал, что весна пришла. Отныне начинается череда соревнований и турниров. Отличное время. Сегодня участвует мой младший сын. Приехал из Намца в составе команды «Торнадо». И я пришел поддержать его. Только что финишировал вторым в заезде, так что все отлично. Очень люблю такие турниры, специально езжу смотреть, болеть. Всегда переживаю за спортсменов. Ребята молодцы. Организация на высоком уровне. Отличное мероприятие. Пришел болеть за своих. Тут с села Актемцы Хангаласского улуса соревнуются 3 экипажа. Все мои друзья, братья. За всех болею. В прошлом году тоже приезжал смотреть турнир сюда в мае. Очень нравится. Атмосфера, люди, свежий воздух – все просто отлично. Болею за команду К2 из Намского улуса. Желаю, чтобы забрали оба суперприза. Организаторы молодцы, все предусмотрели. Даже горячее питание для спортсменов, гостей, зрителей. Особый респект хангаласским парням и желаю им победы. Объявляли лучших уже заметно. Под цвет фар чествовали победителей, приглашая их на снежный пьедестал почета. С каждым годом вот профессионализм экипажа все выше и выше уровень мастерства. И на сегодня провели 12 заездов. Все вовремя провели, все вовремя сделали, уложились. Я очень благодарен своим судьям, помощникам, которые помогали мне. И экипажам тоже благодарю. Очень организованно все выходили на старты. Поэтому прошли соревнования очень успешно, я думаю. Но сюрпризы, как говорится, были в основном после 3 этапов уже на инжекторной группе фаворит уже был известен. Форвард, город Якутск. Его все считали фаворитом. И на 4-м он хоть бы 10-м пришел, все равно бы стал первым. А вот в карбюраторах очень была интрига очень большой. До последнего интриги было. Вот по итогам 4 этапов Тюрген занял 3-е место. Он в некоторых этапах не занял никакого места, но он был в середине, 4-й, 5-й. Вот за счет этого он стал 3-м. Вот такие сюрпризы у нас есть. И новые имена тоже есть. Вот Горза лидер был. Вот, думали, лидер инжекторной категории, но, как говорится, вот полоса наша. Площадка показала, что совсем другая сегодня картина. Итак, в турнирной таблице в категории «Инжектор» 3-ю строку заняли гонщики из Намского улуса, экипаж «Торнадо». На 2-м месте команда «Беркут», Намский улус. И абсолютные лидеры категории «Экипаж Форвард», город Якутск. В категории «Карбюратор» до последнего сохранялась интрига. Лидеры менялись после каждого заезда. Но по итогам 4 этапов 3-е место на пьедестале почета заняли ребята из Мегино-Кангаласского улуса, команда «Тюрген». Вторыми стали также хозяева турнира – Мегино-Кангаласцы, экипаж «Догдона». Ну а абсолютным победителем 5-го республиканского турнира УАЗ 4×4 в категории «Карбюратор» стала команда «Фортуна», Намский улус. С Нового года уже начали готовиться. Какой этап был самый сложный? Ну, круговой был самый сложный, последний 4-й этап. Там чуть не выбыли соревнования. Ну, в итоге... Как машина себя повела? Хорошо, нормально.
нормально повела. Как в прошлом году. В командном заезде разрешалось объединиться двум карбюраторным автомобилям или же по принципу инжектор плюс карбюратор, независимо от географической принадлежности экипажей. После 2 отборочных заездов по прямой в финале погнали по кругу по снежной целине в полумраке. Тройку лидеров замыкают Эркяне и Шатун, Хангаласский улус. Вторыми финишировали Тата, Хантер и Дракон, Татинский улус. А звание самой сплоченной, быстрой и ловкой команды, а также сертификаты на ружья от спонсоров магазина «Охотник» завоевал тандем экипажей из столицы города Якутска «Форвард» и «Берьячит». Ну, мы к этим соревнованиям готовимся каждый год соревнуемся. В этом году мы начали буквально с января. И вот, можно сказать, сегодня в 4 утра закончили. Это получается итог вот такой продолжительной работы? Да. Сколько времени вообще проводите с машиной? Ну, все мы, как говорится, работаем, люди заняты. Вот с пятницы до воскресенья, каждую неделю. Отпуск взяли. Вот каждую весну вот так готовимся и соревнуемся уже с 2012 года. Сегодня именно этим ребятам фортуна улыбнулась, одарив победой. В следующий раз расклад может быть совсем другим, но это уже ровно через год. Geleni ayağın duyuz ayağına anallah mine gına Saha jorgot valattara bir sanalak duyguttara tümse tühe Aksım ayan argıstahan doksun dorgon doğur doğun bu ihelle